Ясный лучи мир иной, где слез никто не льет, там радость вечная царит, хор ангелов поет. Сердце жаждет освобождения, туда стремятся все помышления. Сердце рвется вдаль блаженства, чтоб узреть там лик Христа. Сердце рвется вдаль блаженства, чтоб узреть там лик Христа. Все радости там без конца, живущие в мире том, там тьмы не будет никогда, Христом назовем. Сердце жаждет освобождения, туда стремятся все помышления. Сердце рвется вдаль блаженства, чтоб узреть там лик Христа. В чертог небес лишь тот войдет, кого Христос простил, кого Он спас и оправдал, и кровью омыл. Сердце жаждет освобождения, туда стремятся все помышления. Сердце рвется вдаль блаженства, чтоб узреть там лик Христа. Сердце рвется вдаль блаженства, чтоб узреть там лик Христа. Ранним утром вагон зэками прибыл в Рязань. Здесь построили в колонну и повели в местную тюрьму. Редкие прохожие, завидя унылую цепочку людей, окруженных конвоирами, старались поближе прижаться к стенам дома, а одна старушка испуганно перекрестилась и юркнула в ближайшую подворотню. Вот и тюрьма. Конвойный стукнул в железные ворота, тотчас растворилось окошечко. В нем мелькнула рыжая морда охранника, и с лязгом, скрежетом поползли в стороны створки ворот. Колонна арестантов втянулась под сводчатую арку. С тем же грохотом ворота за спиной затворились. Выходом из-под арки была избрана решетка с толстенными прутьями. Сквозь них можно было разглядеть еще более внушительное тюремное здание с такими же слепыми окошками. Павел слегка вздрогнул при виде такой сумрачной громадины, в которой ему предстояло томиться дальше. По углам здания высились массивные башни с узенькими, едва пролезет голова человека, проемами, напоминающими скорее щели, чем окна. Кто-то из арестантов, уже побывавших в этой тюрьме, объяснил, что в этих башнях содержатся осужденные на смерть и те, которые приговорены к одиночке. Колонну разбили на группы, развели по камерам. Бывалые арестанты тут же устроились на полу и безмятежно уснули. Павла держали в стороне с группой таких же арестантов, прибывших другим вагоном. Тут к нему подошли почтенного вида старичок со старушкой, одетые довольно прилично и слегка по старинке. Старичок был в жилете, старушка в строгом длинном платье. Они поинтересовались у Павла, за что. Тот не таился. Пара дружно заохала, прослезилась и в свою очередь рассказала о своем горе. У соседа сгорел дом, их обвинили в умышленном поджоге из чувства мести. Старик со старухой частенько ссорились с погорельцем. Тот нанял лжесвидетелей. Суд не стал вникать в подробности и припаяли. Старику 5 лет, старухе годик. Павел слушал их с сожалением. Горе их казалось неутешным. Дождавшись паузы, напомнил им, что ободрение духа они найдут только в Господе, который допустил такое. Говорил, чтобы они покаялись, провели остаток лет в служении Богу. Старичок со старухой согласно кивали головами. Павел разохотился. Слушатели были внимательны, и беседа их могла затянуться, но тут его окликнули. В крепости самые худшие камеры находились в подвале. Сюда и втолкнули Павла.
Камера оказалась без нар, только солома, перетертая телами арестантов, прикрывала горбатые каменные плиты. Под самым потолком еле брезжил свет наступающего дня. Павел содрогнулся, представив себе ужас будущего пребывания в этой яме. Но окружающие его зэки страха не разделяли. Напротив, они весело принялись устраивать свое временное жилище. Из их разговоров Павел понял, что им тут надлежит быть временно. Оглядевшись, Павел пристроился рядом с таким же молодым человеком, как и он сам, к тому же земляком. Павел, кажется, видел его на воле и, разговорившись, вспомнил его, как пионер-вожатого, активного общественника, постоянно толкущегося в клубе, а тут узнал, что парень этот оказался карманным воришком. И вся клубная суета сослужила ему неплохую службу. Он прикрывался активностью, как ширмой. Он без конца болтал о своих мерзких преступлениях, не брезгуя циничными подробностями, и вскоре надоел Павлу. Тот пересел в другое место. В этом углу толковали об амнистии, вспоминали прошлую, связывали с ней надежды и чаяния воли, невинно складывая при этом легенды о мифическом добром начальнике. От него они все ждут милости. Павел с большим сомнением слушал эти бредни, потому что даже со своим малым опытом не верил в возможность прощения со стороны властей. Так прошло время до обеда. Разнесли баланду. Павел свыкся с тюремной едой и с молитвой приступал к обеду, но то, что поставили перед ним, никак нельзя было назвать человеческой едой. Пересиливая отвращение, он взял миску и отошел в угол. Господи, святым и пророкам приходилось встречать еще худшее. Освети эту пищу, помоги принять ее без осуждения и не во вред. Смиряя свою плоть, Павел делал первые шаги в великой школе жизни. На прогулке Павел услышал из окон самую изощренную брань, ругань арестантов, окрики конвойных, и в особенности тут распалялись бранные уста, когда на прогулку выводили женщин. Между прочим, Павел тут впервые услышал, как бранятся женщины, и подивился этому. Проникает ли когда-нибудь луч истины и любви Божией в глубину души этих несчастных? Через 2 дня, слава Богу, что всего через 2 дня, снова вызвали на построение. Переждали обыск, перекличку, и колонной, на этот раз небольшой, вышли из ворот, прошли по городу не более километра, как увидели такое же мрачное здание, только поменьше. В нем размещалась исправительно-трудовая колония. Досталось и удобное место, хотя, как и в той тюрьме, его предупредили, что все это временное. Смирился он и с ежедневной работой в соседнем корпусе. Там собирали мебель. Одно удручало — бесстыдное поведение женщин, их брань и циничные замечания. Полуобнаженные арестантки висли на решетках окон, бесстыдно и с упоением перекликались с мужчинами, изощряясь в знании тюремного жаргона, содержанием которого становились интимные подробности их жизни. Всякий раз, проходя мимо, Павел мысленно обращался к Богу. Боже, Боже, во что же превратились эти, в прошлом, наверное, миловидные, некогда стыдливые, нежные существа, потерявшие нынче всякую совесть Твою, целомудрие Твое, здравомыслие от Тебя? С какой ненасытностью овладел ими грех. Вот что значит лишиться страха Божьего, лишиться истины Твоей, соли мудрости. Это то погибшее, которое только Ты можешь спасти. Заговорили о дальнейшем этапе, гадали куда. Носили слухи на Соловки. Иные готовились к Колыме, а кто-то даже слышал, будто на Сахалин. Как бы то ни было, правда заключалась в одном: повезут их так далеко, как только могут придумать изуверы в форме НКВД. И вот уже построение, снова перекличка, обыск, конвои справа и слева. За ворота долой, прямо на станцию, на товарный, подальше от людских глаз, на двор, к составу из телячьих вагонов. Окошечки под крышей уже забраны стальными полосками. Уже рассредоточилась охрана, оцепив состав. Мышь не проскользнет. Уже рвутся из рук конвоиров злобные собаки. Дальше вдоль вагонов, и в каждом набито уже десятки заключенных. Вот и нужный толчок в спину, полезай. И Владыкин на новом месте, по соседству с Парашей. Публика, конечно, отменная, сливки варья. Об этом громогласно заявил молодой зэк в нарядно расшитой косоворотке, в жилете без пиджака, с лихо сдвинутой на затылок шляпе. Он вошел в число последних, швырнул на верхние привилегированные нары узел в цветастом новом платье и, оглядевшись, крикнул: «Здорово, варьё! Откуда вас столько набралось? Тьфу! Теперь я должен задыхаться от такого количества народа. Тьфу, ошибся, варья! К тому же я еще и отвечать за каждого должен».
Ну-ка поглядим, кто тут поселился незаконно. Вот ты, он ткнул пальцем в голову худосочного подростка. Ты зачем здесь? Зачем отца с матерью не слушал? Хо-хо-ха-ха-гы-гы, раздалось во всех углах вагона. Подросток что-то виновато пробормотал. Мужик упер руки в бока, откачнулся назад. Что, люблю блатную жизнь, а воровать боюсь. Новый взрыв гогота потряс стенки вагона. Жилет вдруг перекинул внимание на парня. Тот занял верхнее место. А ты? Тебе не стыдно, что занял чужое место? Оторвись оттуда. Проверь билет вон у хромовой тужурки. Сделано уже, батя. Парень легко спрыгнул с нар и направился к еврею в кожаной тужурке. Он бесцеремонно схватил его за руку, намереваясь скинуть беднягу с нар и занять его место. Но еврей вдруг с такой силой ткнул его кулаком в грудь, что вор отлетел к окну. Все замерли. Ты что? Взревел батя, багровея от ярости. Роскошной жизни захотел? Сейчас мы тебя поучим. Он скинул сапог и вручил его потерпевшему. Ну-ка, объясни ему порядки, да потолковей и поусердней. Из-за спины еврея глыбой поднялся здоровенный мужик и, сжав пудовые кулаки, тяжело обронил: "А ну, ша! Если кто из вас подойдет в этот угол еще раз, тот до конца этапа будет лежать под нарами". Назревал скандал. Видимо, разные группы урока чего-то не поделили. Сторонники бати уже жались плечом к плечу, но тут гигант вдруг рванул доску от нар и будто легким перышком замахал ею перед носом варья. От страха и предчувствия убийства Павел зажмурил глаза и стал молиться о предотвращении побоища, но тут сам батя пошел на попятную. Пригрозив разобраться с мужиком и заодно с евреем на месте, батя запрыгнул на свое место. Порядок, который хотела установить эта группа варья, не получился. Павел не знал, как ему поступиться к новым своим товарищам. Спросил у Господа совета и еще, чтобы не прилепиться сердцем никакой из этих мерзостей, какие видит и слышит тут он, чтобы выйти из этого огня неопаленным. Наконец поехали. Варьё прилипло к окошкам, а Павел так хотел полюбоваться природой. Ну вот, добылись самодельные карты, сбилась группа игроков. Павел приник к окну. Боже, до чего же прекрасен мир! Одуванчики на косогорах, незабудки, разбросанные по изумрудному полю, извилистая дорожка, ведущая к лесу, нарядная березка, жеребенок на лугу, девчонка с цветами. Боже, до чего же мудро ты устроил мир, а мы, люди, искажаем картину твоего мира. Последние слова, очевидно, Павел произнес вслух. Урки притихли. Эй ты, канай сюда. За что тебя? Павел опустился на краешек нар и спокойно стал свидетельствовать им о Христе. И весть эта свежей струей стала разряжать враждебную атмосферу, которая вспыхнула недавно в вагоне. К Павлу подсели из другого угла. Урки молча потеснились. Павел рассказал им о страданиях Иосифа, потом об отроках в раскаленной печи и сочетал эти примеры с подвигами ранних христиан. Слушали молча, карты бросили. Тут поезд стал тормозить. Без всякой связи с предыдущей темой Павел вдруг посетовал: "Эх, мне бы хоть весточку матери послать, ведь она ничего не знает". "Да ты что?" вмешался сочувственный батя. "Не знаешь, как это делается? Пиши скорее на станции, кинем в окно". "Не на чем писать", развел руками Павел. "И нечем". "Эй, урки!" крикнул батя. "У кого бумага и карандаш? Дайте ему". Варьё стало шарить по карманам, но такой инструмент, как ручка, был явно им не с руки. Отозвался еврей. Он вынул конверт и бумагу и со словами: "Смотри, не потеряй, это для меня дороже золота", подал огрызок химического карандаша. Павел не стал терять времени. "Мама, папа и бабушка, поздравляю вас с прошедшей Пасхой. Христос воскрес. Меня внезапно отправили из тюрьмы. Никого из вас не видел. Мама, меня вели по той же дороге, по которой шли вы с отцом. Меня увезли в Рязанскую крепость, а теперь увозят куда-то далеко, говорят, на восток. Бросаю вам письмо из окна вагона. Будьте спокойны, Господь со мною. Ваш Павел". Он заклеил конверт, написал адрес и потянулся рукой к окну. "Куда?" заревел батя. "Куда ты кидаешь? Псу под хвост ты кидаешь, понял, а не мамки. Дай сюда". Отломив от пайки кусок хлеба, батя быстро стал мять его в руке, пожевал, снова смял, вышел клинистый мякиш, которым он ловко оклеил свернутый в трубочку конверт. Подтянувшись к окну, минуту стоял молча. Павел следил за ним замиранием сердца, но вот увидел. "Эй, мамаша, опусти в ящик письмо на волю". И с силой швырнул тяжелый комочек хлеба.
Павел прилип к краешку окна и увидел, как письмо, завертевшись юлой, отскочило к дальнему краю платформы, и женщина, проходившая мимо, испуганно оглянувшись по сторонам, наклонилась и подняла его. Спустя много лет Луша со слезами на глазах вспоминала, как она получила из рук незнакомой женщины долгожданную весточку от сына. Глубокой ночью прибыли в Москву. Состав не успел остановиться, как раздался оглушительный грохот. Кто-то вскочил, раздражаясь страшной матершиной, потирая ушибленный затылок. Снаружи изо всех сил дубасили железной палкой по стенкам и по полу вагона. Павел встревожился. Что это? Оказалось, на всех остановках конвоя, предупреждая возможные побеги, вооружившись колотушками на длинных ручках, обстукивал вагоны в поисках пропиленных мест. Не успев пережить одно происшествие, тут же грянуло другое. В сдвинутую дверь буквально ворвались несколько конвоиров с фонарями в руках. "На проверку", заорали они. "Перебегай налево, быстрее, перебегай направо, быстро, быстро!" И отборная матершина. Подбадривая заспанных арестантов ручкой от колотушки, конвоиры перегнали всех в одну сторону вагона. В открытую дверь виднелись дула винтовок, и две овчарки с разинутыми пастями только дай вмиг порвут на части. Вагон осмотрели и обстукали изнутри. "Перебегай гуськом, быстро, без последнего". Конвой лупил ручками от колотушек арестантов по спине. Старшой торопливо считал. Последнему доставался двойной удар. Хорошо, если при этом старшой не сбивался со счета, и проверку не приходилось повторять дважды, а то и трижды, до тех пор, пока конвой не убедится в наличии всех обитателей телятника. Утром раздали по пайке хлеба и на двоих банку рыбных консервов, закрытых. Поднялся крик: "Дайте чем открыть консервы". Конвой отвечал молчанием. Между тем 3 банки уже открыли и съели. Вдруг в открытой двери возникла фигура старшего. "Сдать банки". Пересчитал, 3 банок не хватает. Вагон оцепили, арестантов выгнали вон. Начался обыск. Шарили с полчаса, тщетно. Предмета, которым можно было бы открыть банку, не обнаружили. Чудеса. Зловещий состав медленно пополз вначале на север, со станции Буй взял направление на восток. И чем дальше уходил от центра, тем беспорядочнее становилось питание. Очевидно, был приказ. И без того полуголодный паёк сократили вдвое. Вскоре перешли на кусок соленой рыбы. Зэки страдали от жажды, но воду разносили только на больших станциях. Полагался чай, а к чаю сахар. Павел узнал от старых зэков, что каждому арестанту полагалась каждодневно горячая пища. Увы. После Вятки, особенно Перми, за окном замелькала колючая проволока, сплошные лагерные зоны. Из вольных не встречали никого. Усилился голод, духота в вагоне стояла нестерпимая. От испарений и ополосков пол превратился в склизкий каток, но и эту слизь кое-как подчищали метлой и ложились на пол, спасаясь от жары. На больших станциях под знаком особой милости без конвойной обслуги разрешалось истратить собранные деньги на покупку хлеба, сахара и махорки, но деньги отбирали под предлогом пресечения картежной игры. У Павла же давно украли его 30-ку, и он особенно страдал от голода, в то время как урки буквально вырывали из рук принесенные продукты. Обжираясь, ватага разбойников не обращала ни малейшего внимания на голодающих сотоварищей. Лишь однажды батя, видимо, уловил затравленный взгляд Павла, следившего, как исчезает купленная, скорее всего, на его же деньги колбаса, сжалился и отломил ему кусочек. Нажравшись, урки принимались за развлечение. Мастерили карты, украшали тело татуировкой. Батины телохранители выправили бритву из металлической полоски и побрились. Тут же последовала реакция конвоя. Завидев бритые морды на фоне обросших лиц остальных арестантов, они снова устроили обыск. Нашли те самые пустые консервные банки и обозлились на весь вагон. Наложили штрафной карантин, то есть попросту перестали давать еду. Для воровья, которое все это затеяло для развлечения, штраф оказался неощутимым, а для остальных и без того ужасные страдания от голода и духоты удесятерились. Многие ехали лежа, не хватало сил. Павел терпел и молился. Мизерную пайку он разделил на 3 части, хранил их отдельно в карманах. Время от времени он прощупывал на себе одежду, втайне надеясь обнаружить еще ту 5, которую заначил в тюрьме, но искать более тщательно опасался, чтобы не привлечь внимание урок. Свердловский произвол конвоя перешел все границы.
Жара стояла невыносимая. Несколько раз вагон обошли с колотушкой и целый день томили голодом. Первые не выдержали женщины. Они стали вопить, призывая мужчин к протесту. Будто по команде над всем составом пронесся мощный людской стон: хлеба, воды, прокурора. Состав держали между товарниками, но крик услышали вольные. На мосту стали скапливаться люди. Между ними тоже началось волнение. Конвой поначалу угрожал, потом растерялся. Хлеба, воды, прокурора, стенали заключенные. Выход нашел старшой. Он побежал к начальнику станции. Расчистили пути в дальнем конце станции, куда люди не допускались, и туда загнали весь состав. А к вечеру принесли хлеба и кадушки с баландой. В бочках подали воду. Вмиг все расхватали. Появился и прокурор. Он внимательно выслушал жалобы, черкнул пару раз карандашиком в записной книжке, обещал разобраться. Состав отправился, а произвол конвойных усилился. На этот раз голод коснулся и урок. Они набивали бочки хромовыми сапогами, куртками, рубашками, брюками и все меняли на корку хлеба и пачку махорки. Это было неслыханно. Люди зверели. Крошка хлеба в руках у какого-нибудь счастливчика вполне могла стать причиной для убийства. На всем этом фоне удивительное спокойствие сохраняли только еврей и его товарищ. Покупок они не делали, но всегда держали в запасе немного воды, в которой размачивали засохшие корки хлеба. В последние дни даже варьё поглядывало в их сторону с завистью и злобой. Они бы давно растерзали их, если бы не тот случай, который обеспечил им неприкосновенность. Павел старался держаться к ним поближе. Особых разговоров между ними не возникало. Держались все настороженно, но из обрывочных замечаний Павел уяснил, что еврей испытывает к уркам лютую ненависть. На всем этом фоне удивительное спокойствие сохраняли только еврей и его товарищ. Покупок они не делали, но всегда держали в запасе немного воды, в которой размачивали засохшие корки хлеба. В последние дни даже варьё поглядывало в их сторону с завистью и злобой. Они бы давно растерзали их, если бы не тот случай, который обеспечил им неприкосновенность. Павел старался держаться к ним поближе. Особых разговоров между ними не возникало. Держались все настороженно, но из обрывочных замечаний Павел уяснил, что еврей испытывает к уркам лютую ненависть. При первой же возможности, я клянусь, торжественно заявил еврей, стал бы уничтожать всех урок. По данной от Бога мудрости Павел принялся увещевать агрессивного еврея, доказывая, что зло надо побеждать добром, и что в прошлом еврей, осужденный за растрату, поступал не лучше варья. Еврей слушал молча, не перечил, но в душе, видимо, не соглашался с такими доводами. Часами говорили о тюремных произволах. Без приукрашиваний, скучными голосами зэки делились опытом о перенесенном в Соловках, на Беломор-канале, Вишере, Мариинке, Воркуте. Все рассказы, как правило, подтверждались демонстрацией изуродованных рук, ног, шрамов на теле, лице, голове, и назывались имена палачей. Павел не мог слушать этот треп без содрогания и лишь молился, привыкая и готовя себя к подобным испытаниям. Чаще всего он старался перевести разговор на библейские темы. Вздыхая от мрачных воспоминаний, слушатели постепенно светлели лицом, проникая каждый по-своему в смысл слов Иисуса Христа. Особенно полюбился им рассказ о его страданиях. В них они усматривали нечто схожее с собственной судьбой. Только еврей мрачнел лицом от этих рассказов, забивался в свой угол и оттуда сверлил Павла гневным взором. Вообще же он старался не слушать его. Видимо, у него были на это свои причины. Уже целый месяц длился этот бесконечный этап, эти кошмарные мучения, которым тоже не было конца. Появились вши. Не мудрено, за это время их лишь однажды сгоняли в душ, где-то после Перми. Попытка посетить баню в Иркутске не удалась. Люди не стояли на ногах, одежду прожарили, но без толку вши не исчезли. Силы оставили всех, и урок, и нормальных арестантов, лежали покатом. Теперь в вагоне, с трудом вмещавшем 36 человек, стало свободнее. Исхудавшие тела напоминали высохшие щепки. Вот и Забайкалье. Дорога причудливо велась между сопок, поросших невиданным лесом. Где-то южнее в сизой дымке угадывалась Маньчжурия. Менялся облик природы, характер построек, не отступал только зной. Дальневосточное солнце ничуть не уступало европейскому. Потные тела арестантов подсыхали только ночью. Заканчивался июнь. Однажды проснулись от необычайной тишины. Поезд стоял.
Не было слышно и конвойных колотушек. Посмотрели в окно. У вагона стоял конвойный. «Что за город?» — спросил батя. «Облучье», — неожиданно приветливо ответил тот. «Приехали». Как по команде все вскочили, кинулись к окну, навалились друг на друга. Недалеко за железнодорожными путями поднимался в гору поселок. «Ну что, братцы?» — послышался голос конвойного, отодвигая дверь и запирая ее на крайнюю сережку. «Приморили вас в дороге?» «Ничего, не унывайте, у нас оживете». Свежая струя воздуха ворвалась в вагон. Вместе с ним из осопки брызнули лучи солнца. Как-то совсем по-другому, по-людски, что ли, раздали воду, утреннюю двойную пайку хлеба, по несколько штук селедки и васи, и объяснили, что рацион выдается на весь день, до места. До места пронеслось по вагону. Выходит, этапным мучениям пришел конец. Арестанты заметно оживились. Перед вагонами поставили столы, на них разложили дела арестантов. Вызывали по фамилиям с вещами. У столов распределяли по колоннам. Павла сразу же оторвали от вагонных товарищей и с незнакомыми узниками направили в вагон-баню. Оттуда в вагон, на котором белели громадные буквы БАМ – Байкало-Амурская магистраль. Вагон постепенно наполняли заключенными. К вечеру с гиканьем и хохотом втолкнули несколько женщин. Те потребовали отделить для них уголок, что было тут же исполнено. Вслед за ними появилась прилично одетая девушка, тоже из зэков, и объявила, что до места назначения пища выдаваться не будет, но если у кого-то сохранились деньги, она может купить продукты. Павел обрадовался. Он уже давно нащупал пятерку и тут же вручил ее благодетельнице. Через полчаса она вернулась, подала пищу. Павел жадностью набросился на еду, но тут же, вспомнив, что после длительного голодания нельзя много есть, умерил пыл и оставшиеся кусочки завернул в тряпочку. Одна из вошедших девушек жадными глазами проводила исчезавшие кусочки. «Вы, наверное, сильно голодны?» Девушка кивнула головой, сглотнув слюну. Павел развернул тряпку. «Возьмите, покушайте». Девушка осипшим голосом пояснила. «У меня была целая сумка с продуктами. Помогли на этапе». Еда исчезла моментально. Павел заметил на руке, в которой она держала хлеб, татуировку с именем и хотел разглядеть ее, но девушка тут же спрятала руку за спину. Вагон закрыли, объяснив, что теперь его откроют лишь на месте назначения. Наступил полумрак. Девушка продолжала сидеть на том же месте. Павел спросил, не желает ли она послушать историю о Марии Магдалине и ее встрече со Христом. Девушка кивнула головой. Павел принялся рассказывать, искренне жалея эту погибающую душу. На середине рассказа у нее потекли слезы. Павел умолк, не желая усиливать ее страдания. «Конечно, я виню начало и причину моего падения», — всхлипывая, призналась она. «Но вот сейчас я впервые узнал о том, что и для потерянной жизни есть счастье. О, как бы я хотела встретиться с великим учителем». Утром в дверь деликатно постучали. «Кончай ночевать. Приехали работать, а не спать. Выходи с вещами». Павел недоверчиво посмотрел на говорившего. Обыкновенный мужчина, без злобного оскала и без хищного огня в глазах. Еще больше удивило то, что за его спиной не виделся конвой с собаками. Он спрыгнул на землю и огляделся. Вагон стоял на запасном пути. Прямо от рельсов начиналась заболоченная равнина, за которой под ковообразной стеной синела дальневосточная тайга. Близко цвели золотистые лилии и ярко-красные сурамки. Утренняя свежесть так и распирала грудь. После затхлого воздуха телятников от нее кружилась голова. Кое-кто присел в изнеможении. За толпой арестантов наблюдала молодая красивая женщина. Павел подошел поближе. Миловидное лицо несло на себе отпечаток суровости. Было той женщине не более 25 лет. Это была Зинаида Каплина, начальница первой фаланги лагеря. Под ее начальство и прибыли арестанты, в том числе и Павел Владыкин. Рядом с Каплиной стоял мужчина лет 35 с таким же суровым, но похотливым лицом, рябым и дряблым. Это был лагерный опер. Удивительнее другое. Оба они заключенные, но пользовались особыми привилегиями и тем самым ничуть не отличались от вольнонаемных. Кроме того, они сожительствовали, хотя всем давали понять, будто они супруги. «Ну что ж, ребята», — властным тоном заявила Каплина, — «вот вы и прибыли на разъезд из Вестковой, на фалангу номер 1, где будете под моим началом.
Я вам сочувствую, вы приморены, еле держитесь на ногах, что не мудрено после двухмесячного этапа. Фаланга находится в 2 километрах отсюда, и мы сразу же пойдем туда. Извозчиков для вас нету. Наши лошадки возят землю и выполняют план. По дороге будем отдыхать, чтобы пришли живыми. Вперед!» Каплина с опером пошли впереди, за ними, закинув мешки за плечи, потянулись зэки. Шествие замыкал конвой с винтовкой. Пусть условная, но свобода. Свобода от вагона и опостылевших урок. Павел окончательно воспрянул духом. Шли вдоль насыпи. За поворотом в камеристом ложе открылась кристально чистая таежная речка. Все в один голос попросились на отдых. Павел кинулся в воду первым и, как малое дитя, заплескался у бережка. Полными жадными глотками пил он студеную воду, тихо говоря: «О, Господи, если бы это место стало для меня потоком Харав! Ты повелел туда когда-то скрыться на время Илье. Как я был бы счастлив на этих камнях склонять голову и колени перед тобой!» Как тихо не произносил Павел слова благодарственной молитвы, Господь услышал его. Это место и в самом деле стало подлинным Харафом для Владыкина, местом, где он не раз изливал свою душу перед Господом. Показались брезентовые палатки, раскинутые неподалеку от кочковатого болота. Здесь и разместились на новых тесовых нарах на 4 человека, которые тут назывались вагонками. В цинковых тазиках с расчетом на 10 человек принесли воду. Павел одолжил котелочек, отмерил содержимое тазика и вышел наружу, чтобы, помолившись, поесть. Но стоило ему наклониться над котелком, как в нос ударила вонь, напоминающая гнилую торфяную жижу. Павел посмотрел на товарищей. Все как один с бранью выливали содержимое тазика за стену палатки. Преодолев отвращение, Павел хлебнул жижу через край. Ложки не было. И тут же выплюнул обратно. Рот будто обожгло ядом. Опрометью кинулся он к бачку с водой, чтобы ополоснуть рот. Помешав в котелке палочкой, исследуя, чем же тут умудрились кормить людей, он обнаружил разваренную вместе с внутренностями рыбу, источавшую такое зловоние, что котелок невозможно было держать рядом. В палатку почти вбежала начальница, ее исказила гримаса злобы. «Что это такое?» Один из раздраженных урок на блатном языке выразил ей свое негодование, и в ответ полилась такая отборная матершина из уст женщины, что Павел в ужасе закрыл уши руками. Каплина злобно выговаривала зэкам не только за то, что те отказались есть жижу, но и за то, что испортили траву возле палаток. Она угрожала, что даст еду и похуже, и все будут жрать, а несогласных она засадит в крикушник, что-то типа лагерного карцера. Она, мол, видела и не таких, что они еще попомнят. Закоренелые преступники, варьё, годами не вылезавшие из тюрем, молча с побледневшими от страха лицами слушали всю эту мерзопакостную речь. Вот каким оказался для Павла Владыкина первый лагерный день. Верю, что в жизни нам море
все, о мой дивный учитель, видишь невзгоды души. Все мне ко благу сказал мой Спаситель, верю, послал это ты. Если друзья изменяют порою, ты говоришь не грусти. Я лучший друг твой, я буду с тобою и сохраню на пути. Знаешь ты все. Первая фаланга, один из многочисленных лагерей БАМа НКВД, специализировалась главным образом на земляных работах по подготовке полотна для железнодорожного пути длиной более 2000 километров. Для России эта магистраль имела большое стратегическое значение, так как связывала Восточную Сибирь с Дальним Востоком. И после КВЖД железной дороги, проходившей по территории Маньчжурии от Читы до Владивостока, принадлежавшей СССР, имела второе по важности место. В 30-е годы КВЖД продали Японии, и БАМ стал играть первенствующую роль в связях России с Дальним Востоком. Для строительства БАМа со всей страны свезли сотни тысяч заключенных, лагеря разместили от Читы до Уссурийска. Зэки расширяли, благоустраивали не только пути, но и поселки. В одном из таких поселков, приткнувшемся к боку лесистой сопки, и размещалась первая фаланга. Бараки стояли на берегу извилистой речушки. С другой стороны поселка расположился небольшой известковый заводик. Администрация лагеря жила в отдельных домах, буквально на окраине тайги. Лагерь не охранялся и даже не был огорожен. Вольные и зэки общались свободно. Правда, это не значило, что у лагеря вовсе не было охраны. Вахровцы-то были, но из заключенных. Они жили в отдельном бараке. Те же зэки составляли и административный персонал. Небольшая часть привезенных со строительства Беломоро-Балтийского канала, как уже имеющие опыт, также работала в конторе. Весь распорядок дня по фаланге регулировался звоном железнодорожного буфера. Удар, подъем, удар, обед, удар, отбой. Все. Первое пробуждение проходило тяжко. Зэки притомились от дороги, сигнала не слышали, и начальница лично поднимала заспанных, полуобнаженных арестантов. По обыкновению опер сопровождал ее в молчании. Против Павла на верхних рядах лежал без движения пожилой мужчина, закутанный в лохмотья. Каплина дернула его за ногу. Что это за новости? На курорте находишься? Фамилия? Мужчина с трудом приподнялся, хрипло заговорил о болезни. Куда там? У меня больных нет и быть не может, отрезала Каплина. На здоровье жаловаться надо в облучье, комиссии. А теперь вставай живо. Она с такой силой дернула зэка за ногу, что тот свалился на пол, захныкал от ушибов. Но начальница и слушать не хотела. С еще большей силой пнула его в бок. Павел не мог более выносить вида такой картины и заторопился к выходу. Мысли у него родились самые невеселые. Эка, надо же так пасть. Такая миловидная женщина и так груба. После завтрака начальница объявила: все вы сейчас находитесь в карантине. После проверки годных к работе переведем в поселок. Там получите одежду и постели. Питаться будете в столовой, жить в бараке. Все карантинные дни будете ходить на работу под ослабленным конвоем. В поселке можно жить без конвоя. Остальное вам разъяснит оперуполномоченный. Опер впервые раскрыл рот. Ребята, неожиданно тихим домашним голосом сказал он: отношение к вам будет зависеть от вашего поведения, хоть на работе, хоть в поселке. Сейчас без разрешения конвоя нельзя никуда и шагу ступить. В поселке у вас будет относительная свобода. Во всяком случае, на работу и с работы можете ходить самостоятельно. В свободное от работы время можно гулять по тайге, купаться в речке, но дальше 1 километра отходить от дороги запрещается.
Не вздумайте обманывать. Повсюду расставлены вооруженные секреты, и нарушение запретной зоны рассматривается нами как побег. На работу шли почти 3 километра. Павлу дали тачку, показали, где брать грунт и куда свозить. Через час изнурительной работы у него закружилась голова. Он стал грузить поменьше, потом еще меньше, пока бригадир не заметил его уловки и не погрозил ему кулаком. Ты у меня в лодыри хочешь записаться? Спас Павла от расправы удар в буфер. Время обеда. Пищу привезли в походной кухне. На этот раз ее сварили по-людски. Многие устремились за добавкой. Подкрепившись, работали более спорно. Павла в числе первых перевели в поселок, дали место в бараке. С непривычки поначалу ходил боязливо оглядываясь, так и ожидая окрика или того хуже выстрела. Но старые зэки заверили его, что тут можно ходить куда угодно, кроме запретки. Они же показали Павлу самодельный почтовый ящик и посоветовали сообщить о себе родным. Павел кинулся к бараку, вмиг написал письма, не позабыв, конечно, и Катю. Воскресный день начался с проверки. После завтрака каждый зэк волен был заняться своими делами. Павел решил прогуляться, опять же в пределах поселка, стараясь не нарушать черту запретной зоны. Убедившись в том, что за ним никто не наблюдает, он громко запел: «Не тоскуй ты, душа дорогая, не печалься, но радостно будь. Жизнь, поверь мне, настанет другая. Любит нас наш Господь, не забудь». Без труда отыскал уже знакомое местечко на берегу реки, и здесь, упав на колени во влажную траву, и предался молитвенному наслаждению. Сколько прошло времени, час или два, Павел не помнил. Молитва полностью заслонила реальную действительность. Павел не слышал в ответ человеческого голоса, но в душе звенела мысль: хочешь — молись, хочешь остаться живым и невредимым — молись, хочешь вырваться отсюда — молись. Путь твой труден, и конца и краю нет ему. Хочешь выстоять и пройти его до конца — молись. Всегда и везде молись. Мысль, пришедшая к нему, так потрясла все естество, что дал себе зарок молиться любой ценой. И в тот же момент почувствовал себя как будто на могучих орлиных крыльях, поднимающих его наверх, к свету. И хоть не видел самого света, но испытывал на себе его очищающее действие. Даже солнечный свет казался ему тусклым, а свет божественной истины заполнил самые потаенные уголки души и сердца. Набрав маленький букетик цветов, он медленно повернул назад, к поселку. Чудесным показался ему этот дикий, но величественный край, земля Господня, где он мог молиться и получать ответ на все свои вопросы. И солнце неясно горит, и в поле все мертво кругом, но раем пустыня глядит, когда я в союзе с Христом. Павел услышал сзади шаги, оглянулся. Его догоняли Каплина и опер. Он сделал один шаг с тропинки, пропуская начальство. Оба внимательно посмотрели на молодого человека и заторопились дальше. Впрочем, Павел только порадовался, что у них оказались спешные дела. Начались трудовые будни, неподъемные тачки с грунтом, план, скудное питание, и усталость и измождение стали брать реванш за короткие минуты радости. Сил едва хватало для того, чтобы выпустить тачку из рук и кое-как доплестись до своего барака. Обиднее всего было появившееся чувство собственной неполноценности. Павлу казалось, что валится с ног только он. Остальные зэки, преимущественно из крестьян и рабочих, люди, выросшие в тяжелом физическом труде и запросто справлявшиеся с планом, да еще успевающие пару раз курнуть во время работы, казались ему несгибаемыми, будто железными. Да как тут рассудить? После утомительного рабочего дня они умудрялись заскочить в лес по ягоды, а то и приработать в поселке у вольных. Но Павел абсолютно не имел привычки к земляной работе. Он чаще других бессильно приваливался к какой-нибудь стене в поисках опоры. Он заканчивал свою норму позже других, чем вызывал гнев бригадира и угрозу отправить на штрафную зону. Но главное, ярмо тяжкого труда отбирало время от молитвы. Редко удавалась минута, когда Павел валился за кустом на колени и, сглатывая слезы, изливал свою душу перед Господом, жаловался на свое духовное одиночество. Если же удавалось вовремя справиться с нормой, тут же направлялся по тропе к заветному местечку и там во весь голос распевал духовные гимны. Страшно бушует житейское море. Опускался на колени и: жалься над мною, спаси и помилуй. С первых дней жизни я страшно борюсь. Больше бороться уж мне не под силу. Боже мой, Боже, тебе я молюсь.